А данная страшная история подготовлена каналом Салит Стук. Все началось, когда мне было 6 лет. Я учился в школе, была середина урока чтения. И мне ужасно захотелось в туалет. На самом деле в этом возрасте некоторые дети еще продолжали ходить под себя. И я боялся так опозориться на людях. Я поднял руку и сказал мисс Зэби, что мне нужно в туалет. После обычной речи о том, как я должен был сходить на перемене, она дала мне ключ к туалету от инвалидов, самому близкому к нашему классу. Была середина 5-го урока, коридоры были пусты, и для меня выглядело как пещеры. Я тогда еще был очень маленьким, у меня были проблемы с открыванием дверей, так что я минуты 2 проторчал, пытаясь открыть дверь. Когда я сел на фарфоровый трон, то услышал стук в дверь. «Занято!» – недовольным голосом ответил я. Пауза. Потом стук возобновился. Он стал быстрее и решительнее. «Да подожди ты!» Стук замедлился, и голос ответил. «Впусти меня! Мне нужно войти внутрь!» Тон говорящего был тонким и пронзительным, говорил незнакомый мне взрослый. Пусть мне и было 6 лет, но я имел неплохое представление о правилах посещения туалета. В месте, которое чуть более шкафа, не должно было быть 2 или более человек одновременно. «Уходи!» Стук вновь усилился, превратившись в неистовый барабанный ритм. Я услышал все более и более отчаянные крики. «Пусти меня! Просто открой дверь! Пожалуйста!» Тогда я испугался. Стук и крик были очень громкими, но никто не приходил спасти меня. В конце концов, мой учитель пришел в ярости, потому что прошло полчаса. Когда я оказался открыть дверь, она вынула запасной ключ, открыла дверь, отвела меня к директору и вызвала родителей. Я должен был оставаться после уроков до конца недели. Я так и никому не рассказал, что произошло. Через несколько недель я вновь столкнулся с таким же явлением. Я только что отпраздновал свой 7-й день рождения, и моя семья устроила барбекю. Стоял великолепный солнечный день. Мы установили все на заднем дворе. Но уголь отказался гореть. Отец попросил меня пойти и взять разжигатель огня из сарая в палисаднике. Внутри сарая было довольно тесно, и я не совсем туда помещался. Так что я просто открыл дверь, встал на цепочке, чтобы достать до цепи. А потом закрыл дверь. Стоило мне повернуться, как изнутри раздался неистовый стук. «Открой! Мне нужно пройти!» Это был уже другой голос, более глубокий, более задумчивый и злой. Я ничего не сказал и отошел. Я понятия не имел, что происходит, но был напуган. Тогда кулак опять ударил в дверь. И я вновь услышал голос. «Маленький ублюдок! Эти зубы повырываю! Впусти меня!» Я побежал обратно на праздник. Остаток дня постоянно оглядывался через плечо. Как вы наверняка уже догадались, таких голосов было много. Я насчитал по меньшей мере 30. Я слышал их почти каждый месяц. Все умоляли открыть дверь. В основном это случалось сразу после закрытия. Как будто эти странные существа следовали за мной. Я никогда никому ничего не говорил. И, честно говоря, просто привык к голосам. Они всегда заставляли меня подпрыгивать, некоторые даже смущали. Но я знал, что если я не открою дверь, то буду в безопасности. К некоторым голосам я привык, настолько, что даже давал им имена. Был один, который всегда появлялся у двери дома. У нас было матовое стекло, и можно было разглядеть силуэт мужчины среднего роста в какой-то кепке. Он всегда молчал, но иногда засовывал в почтовый ящик конверты с пустыми бумагами. Я звал его почтальоном. Это был один из самых жутких. Если я пытался поговорить с ним, существо резко поднимало голову вверх, а потом начинало стучать. Я вообще решил не обращать на почтальона внимания. Прошло 20 лет. Я сохранил в себе столько нормальности, сколько возможно в таких условиях. У меня было много друзей и даже кое-какие отношения с девушкой. Неплохо для парня, который просыпается в середине ночи и внимательно слушает, не стучатся ли в дверь. Да и мои друзья считали меня странным пендрежником, но мирились с этим. Но потом вещи начали становиться странными. Ну, точнее, еще было странным, чем обычно. 3 недели назад я проснулся в слезах в холодном поту.
Сам не знаю почему, насколько я помню, до пробуждения я спал спокойно и без кошмаров. Буквально сразу после того, как я открыл глаза, ко мне в спальню постучались, но не так, как обычно. Это был поистине безумный стук. «Кто там?» – закричал я. «П- Пожалуйста, помоги нам!» – ответил некто. Я удивился. Это был тот самый голос, что на моем дне рождения, но сейчас он казался по-настоящему искренним. В голосе чувствовалась боль, словно говорящий был тяжело ранен. Я хотел встать, но и колеблился. Мне никогда раньше не искушал таким образом. Честно говоря, я в то утро был очень близок к открытию двери, но в итоге удержался от этого шага. Через 2 дня я зашел в местный магазинчик. Я только заплатил за бутылку молока и газету, когда кто-то сильно ударился о дверь. Одновременно послышался длинный плачущий визг боли. Я повернулся к двери, но на стекле было расклеено столько рекламных бумажек, что я разглядел лишь силуэт женщины, стучавшейся по стеклу ладонями. Продавец смотрел на меня, как на сумасшедшего. В конце концов, я спросил, есть ли у него туалетная комната, и прятался там 10 минут, пока крик не прекратился. Так повторялось еще 4 раза. Я слышал смесь криков и слезных призывов. А вчера приходил почтальон. Сначала он вежливо постучал, потом просунул конверт в ящик. Потом еще и еще. В общей сложности 10 коричневых конвертов. Почтальон подождал несколько минут, пару раз постучал, потом оставил меня в покое. Каждое письмо содержало лист бумаги формата А4. Но кто-то что-то на них писало. Да с таким нажимом, что в центре каждого была большая дырка, а края потерлись. Я сунул их обратно в конверт и попытался выбросить все это из головы. Ночью кто-то яростно стучался в дверь спальни. Но этот раз не было ни крика, ни воя, ни рева. Просто плач. Десятки голосов тихо всхлипывали. Еще один удар в дверь. Штукатурка посыпалась со стен на ковер. До сих пор не было слышно ни одного слова. За дверью лишь плакали. Удар. Я вскочил со стула. Удар. В углу двери появилась паутина из трещин. Мой телефон зазвонил, и я услышал стук в оконное стекло. Я снял трубку, и на нем в конце услышал еще больше плачущих голосов. Даже не рыдающих, это более походило на рев ужаса и тоски. Я повесил трубку, но звонок продолжался, так что я отключил телефон. Почти всю свою мебель я подтолкнул двери и забаррикадировал окно. Как прошло 3 часа с начала стука, который не ослаблевал, как и плач, я был абсолютно уверен, что моя дверь долго не протянет. Что касается моей недобаррикады, ее можно было разобрать за пару минут. Я впервые столкнулся с реальной возможностью смерти. Удар. Чего они хотят? Удар. Чего они хотят? Удар. Может, они не хотят причинять мне боль? Удар. Раньше они казались страшными, несущими угрозу. Удар. Зачем они это делают? Удар. Может быть, стоит открыть дверь? Удар. Может быть, стоит впустить их? И вдруг наступила тишина. Даже плач прекратился. Я сидел, не шевелясь, в течение минуты. Потом встал и поспешил к двери, чтобы выйти на улицу и убежать подальше от этой комнаты и проклятого стука. Разобрав баррикаду, я повернул ручку. Заперто? Опустившись на колени, я заглянул в замочную скважину. За моей спальней не было привычного коридора. Там была другая комната, какая-то библиотека или учебный класс. Там никого не было, кроме ребенка, который сидел ко мне спиной и читал. Я постучался в дверь. «Эй, парень, открой дверь, ладно?» Он удивленно оглянулся. «Да я здесь!» – громче сказал я. «Можешь открыть дверь, пожалуйста?» «Я не могу. Я наказан. Мне нельзя ни с кем говорить. Уходи». Он отвернулся от меня. Поставленный в тупик, раздраженно я начал вставать. Громкий стук еще раз нарушил тишину. Звучало так, будто что-то тяжелое ударилось о стекло. Мое окно? Это было даже не попытка ворваться внутрь. Кто бы ни был за занавеской и стеклом, она знала, что я внутри. Она знала, что я напуган, и она хотела, чтобы я боялся. Я прильнул к двери и начал отчаянно бить по ней кулаками. «Эй, впусти меня! Мне правда нужно, чтобы ты открыл дверь!» Спасибо за просмотр.